В этом видео будет показано, как можно выбрать функцию отжим, если, допустим, здесь нету выбора отжима, либо отдельные кнопки отжим. Здесь-то он есть, просто не все этого знают. Либо просто слить воду. Выбираем функцию полоскания отжим. Нажимаем полоскание. Вот. Она чисто сейчас на отжиме, на 1400 оборотов. Либо можно выбрать чисто слив, нажав на кнопку отжим. Либо понизить обороты. Вот здесь она без отжима сейчас пойдет, случайно нажал. Вот здесь уже выбрана функция слива воды без отжима. Вот так можно пользоваться.